Sıkıntı yok. Ondan sonra ayın içinde yine tekrar yapmış. Yine sıkıntı yok. Para sıkıntısı yok. Zamanla baktığımda bir 300 lira bir şey diyor. Hadi de. Gel bakalım buraya. Al daha gel, al daha gel. Hemen yakalasana hemen. Hemen yakalasana. Gel tamam vereceğim gel. Söz vereceğim gel. Gel, gibi gel. Yo. That's rolling. Stay in the fucking ground. What are you doing, guys? Don't fucking move. No, for your brother. Get on your belly. Get on your belly now. Get on your fist. Holy shit, dude. Hold on, dude. This is badass. This is awesome. This is awesome right here. Yo, you're gonna get laid right now. There's two girls coming. They want to fucking pound it out right now. Look at you. Oh, never mind. Oh, Dave! Are you okay? Oh, shit. Hitting that point nice and firmly and following through. Okay. Okay? Ready, here So we you go. go 1, 2. That is not how it's supposed to be done. There you go. That's that H-time right there. Got the AC unit. Y'all boys don't feel me. Y'all boys don't feel them.
scrambled eggs. Really simple. Cook the man some fucking eggs, bitch! Okay. So you start with the scrambled egg. You just got busted. Oh, pull over there. 他前面那一台货车。 Burning behind me is 8.5 tons of heroin, opium, hashish and other narcotics. Burning behind me. Quick, quick. Well, we just need one more. هذا دحوم خلاص ابوك Georgia. Hiya. Yep. Yeah. Okay. Come here. Come here, Georgia. Okay. Yeah. Georgia. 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 Твою мать! Ай! Меня ж это... Видишь, как ты отвлекся. Я сегодня по... Это кресло. Это что такое, а? Где сиськи? Сиськи где? Это что за прыщи? Острый чили кетчуп. Острый чили перчик?
острый чили-кетчуп. Чили-перчик? Чили-кетчуп. Перчик? Кетчуп. Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Карусель, карусель, это радость для нас. Слышь, обезьяна ебаная, сейчас тебе дам с ноги, блядь, ты обосрешься. Связном? Кормят говном. Приходи, покажу. Уважаемый солидный, извини, пожалуйста, приветствую с самыми наилучшими пожеланиями. С просьбой хочу обратиться небольшой, чисто по-человечески. Вот сейчас для проведения культурного мероприятия в коллективе с участием дам в общей сложности не хватает всего 37 рублей. Не такие деньги, чтобы я мог разбогатеть, но в данный момент они необходимы для всего веселого и дружного коллектива. Спасай положение. В одном из заповедников Камчатки неизвестные постоянно ломали деревянную скамейку, предназначавшуюся для отдыха туристов. Обслуживающему персоналу приходилось ремонтировать ее каждую неделю. Так что они решили установить около лавочки скрытую камеру. Вот что увидели на записи. This is not meth. Give me a hug. Come here, big boy. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Что это? Ничего, просто облако. Оно движется против ветра. Game. Open SpongeBob style. SpongeBob style. Oh, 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 oh. Goodbye, motherfucker! Like what? Let's name something else. I'm a boss ass bitch, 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 bitch. I'm a boss ass bitch, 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 bitch. Hey! Phil? Phil? Hey! Phil Connors! Dad?